«Любовь искусственная частично». Стихотворение 128 из сборника 150 баллад о любви. Любовь искусственная частично, многими условиями ограничена, при переменах забывчива, очень поверхностна, показливо верная, проходит со временем. Любовь настоящая расцветает в доверии, охватывает тебя всецело, нет у нее сомнений, раскрыты сердца двери, есть вкус вечного, всегда безупречного. Искусственная не все принимает, далеко не всегда понимает, часто равнодушно наблюдает, делает вид, что все знает, при невзгодах тает, не всегда тебя ожидает. Подлинная, полна понимания, постоянно, как дыхание, заботливо внимательно, прозорливо старательно, принимает всего неизбирательно, без давления настоятельно. Ненастоящее ущемляет, истина тебя раскрывает, не унижает, а возвышает, делает не слугой, властелином, целого мира господином, с тобою едино. Выводит из двойственности, примеряет противоположности, дает по потребностям, расширяет возможности, не требует отчетности, нет страха законченности.